Ребят, все прекрасно помнят стихотворение Корнея Чуковского «У меня зазвонил телефон, кто говорит слон», да? Но субаристам в детстве должны были рассказывать немного другие стихи. Например, такие, как «У меня застучал движок». А дальше что? Продолжение стихотворения зависело от того, насколько все плохо. Вот у меня застучал движок. И многие скажут сразу, это чего-то цилиндр, масляное голодание, все плохо, Субару говно. Но для таких у меня специально есть послание. Пусть за меня скажет Эрик Давидович. Слушайте, кому-то не нравится, он просто идет нахуй. Итак, что случилось? В общем, у меня случилось так, что застучал движок. Я думал, с чем это связано? Вроде только поменял двигатель. Работал он первый месяц нормально, потом застучал в морозы. И я начал разбираться в проблеме. Сделал из старого аппарата, которому слушать людей, стетоскоп. Не знаю, есть ли у меня он с собой, сейчас покажу, если есть. Да, вот он аппарат. Вот, какой-то валялся у меня дома, вот, от не знаю от чего, вот штука. И я взял такой железный штырь, нашел, вот, от чего-то отпилил. И начал слушать двигатель. В разные точки в цилиндр послушал. Первый, второй, третий, четвертый. Коленвал слушал с разных сторон. И направил его в точку, где стоит натяжитель. И услышал соответствующий треск. И было принято решение поменять натяжитель. Не откладывая в долгий ящик, будем прямо сейчас вот на парковке у дома просто тупо заниматься заменой ГРМ. Заодно освежим и натяжитель поменяем. Чем холоднее металл сжимается, и тем больше он стучит. То есть летом стук был минимальный, зимой он усиливался. Ну, на холодную, на горячую он прогревался, все было нормально. Но очень страшно так ездить. Приступаем к замене. Что делаем в первую очередь? У нас есть инструменты. Нужна вот такая труба. Нужна вот такая струбцина для того, чтобы натяжитель заправить и одеть чеку. И, собственно говоря, обязательно, чтобы открутить точнее болт шкифа коленвала, подкладываем под колеса, там под кирпич, доску, неважно. И идем откручивать. Посмотрим, как это делается. Ставим автомобиль на пятую передачу. Поставили на пятую. И идем откручивать. Но сначала нам предстоит снять два вентилятора, которые охлаждают шедевр японский двигатель. Здесь нам понадобится головка на 10. И откручиваем вентилятор. Так, теперь надо отсоединить вентиляторы. Ненавижу коннекторы пластиковые на машинах, на любых. Как говорится, лучше слушать песни Олега Монгола, точнее песни о Олеге Монголе, чем отсоединять крепление. Е-бой, первый есть, но его я не вынул, пока не отсоединил второй. Окей, не могу долезть, походу будет снимать защиту. Так что, ребят, берите, если что-то не так с машиной, и делайте. Не откладывайте в долгий ящик, потом придется двигатель менять, это очень дорого. Чувствую, мы уже близки к концу. Мы уже очень близки. Е-бой. Так, готово. У меня защита там модная. Смотрите, она у меня вот так умеет отодвигаться. Вот, теперь надо как-то прилечь. Посмотрю, если у меня что-то постелить. Да, в лужу. Да не, нормально. Субаристам не привыкают ложиться в лужу. У меня есть специальный мешок, чтобы ложиться на землю. Мне тут чуть-чуть с края вот залезть. Разъем отсоединен. Так, ну что, вынимаем, значит, вентилятор. Так, вынули. Теперь мы отсоединяем, снимаем ремень вот этот ключиком на 12. Ослабляем, значит, фиксатор. Аккуратно. Ослабили. И откручиваем вот этот вот натяжитель до конца. Натяжной болт, как его правильно назвать. ХЗ. Также все работу делайте аккуратно. Все-таки болты вкручиваются в алюминий, неважно, это вот кусочек алюминия в направляйке или это в двигатель, надо мега аккуратно вкручивать. Теперь на генератор вниз вот так вот, бам, ремень снимаем, кладем. Теперь самое интересное.
Как помните, машина стоит на 5-й передаче. Под колеса подложен кирпич. Откручиваем болт, который держит штиф коленвала. Самое интересное. Так, тут нужна голова на 22. И вот такая штучка. Шпонка там на месте, все хорошо. Все хорошо. Далее нужна головка опять на 10. Откручиваем все болты кожуха защитного ГРМ. Так, автомобиль надо уже снять с этой передачи. Снимем, потому что мы будем крутить его потом. Нам это надо. Дальше рутинная работа, откручивание. Много таких вот болтиков по всему периметру кожуха. Первая часть кожуха. Где-то еще болтик остался. Вот он. Так, вот он, значит, наш кожух. Откладываем его в сторонку. Так, для снятия ГРМ я возьму, пожалуй, динамометрический ключ. Динамометрический ключ такой тоже хорошая вещь, потому что затягиваются все ролики там с моментом. Так, ну откручиваю всегда им, потому что рычаг хороший. Так, на 14 нужно, на 14 голова. Вот она, 14. В режим откручивания перевожу. Ну, я начинаю разбирать ГРМ с нижнего ролика вводящего. Так, подожди. Нет, начать ГРМ надо с другого менять. Нам надо крутить болт вот этот обратно сюда. Вот сейчас машина стоит на нейтральной передаче. Вот мы покрутим. Короче, чтобы все три метки у нас стали в положение. Чтобы исключить всякие там загибания клапанов, там мало ли что. Нам надо его покрутить, чтобы метки встали на свои места. Сейчас будем это делать. Монгол, монгол, Так, меточка. Вот она. Да, рубрика «Гнем клапана» на Subaru. Не хотелось бы, конечно, потому что уже сталкивался. Как раз из-за непомененного ГРМ был. Так, ну что, вот у нас метки. Попробуем, что получится снять. Вот метка, должны совпадать. Это раз. Вот метка коленвала. Вот она. И вот там вот вторая метка. Должны совпадать 2. И третья метка. Вот она. Должна совпадать с пересечением с швом. Скажем, не с швом, а со стыком. С этим стыком должна совпадать. Все, можно снимать механизм. Начинать. Начну с ролика обводящего с нижнего. Больше всего не люблю снимать и ставить ролики. Блядь. Боюсь всегда совать резьбу. Блин. Удлинитель не подходит такой. Возьмем длинную головку просто. Да. Все, пошел пальцами. Аккуратненько держу ролик. Все, снимаю. Все. Вот он ролик, он вводящий. Сейчас его протестируем. Крутится как-то туго он. Небольшой люфт имеется. Небольшой совсем. Он бы походил еще 1020, я думаю, проходил бы. Но раз разбирать, то сменять все сразу. Зачем нам это лазить потом? Это ролик, кстати, фирмы GMB я ставлю практически всегда. Ну, ходит нормально. Вроде проблем таких конкретных не было. Так, этот есть.
Я даже просто не знаю, с какого начать. Наверное, с нижнего. Наверное, снимем зубчатый. Оба-на. Все, и сейчас механизм ГРМ должен, грубо говоря, все, распадаться. Кстати, этот ролик зубчатый, отличное состояние. Супер, да, состояние, я бы сказал. Без люфта, без всего. Так, снимаю ГРМ, ремень. В этот раз все успешно, потому что обычно бывает он натянут сильно, чуть ли не выскакивает оттуда там. Приходится голову потом опять регулировать. Вот ремень, пробега на нем 35 тысяч примерно. Это ремень фирмы Дейко. И вот тут такие интересные вещи есть. Вот, видите, тут швы нейлоновые и трещина. Это идет так с завода у них. Насчет трещины не уверен, что она была когда-то. Может быть, появилась. А швы нейлоновые это вполне нормально. Даже на оригинальном Subaru у меня тут стоял по покупке мотора тоже такие швы нейлоновые были. В целом он нормальный. Никаких таких сильных изломов я не вижу. Но вот здесь швы потрепанные сильно. Лучше поменять, он стоит 1000 рублей. Лучше перестраховаться. Все, это наш старый ремень. Новый Дейко тоже я купил, но он почему-то был бесшовный. Вот, не было нейлоновых вот этих вот вставок. Но это не важно просто. Просто кто-то делает так, кто-то делает так, разные производители. Так, ну откручу, пожалуй, натяжитель я. Потому что надо чеку заправить обратно. А, нет, я неправильно показал. Вот. Ну давай покажу еще раз. Так, вот он натяжитель этот злополучный. Это натяжитель фирмы Dynamotrix китайский. Я его взял, и он застучал. Смотрите, как вот у него износился ролик. Не знаю, слышно ли звук. Такой шершавый, противный звук. Плюсом вот это вот направляющая, или как его назвать, там шток его называют, да. Он выходит до такого положения, а дальше не выходит. И он постоянно стучал о площадку в двигателе. Даже видно, выработка появилась. Это за 30 тысяч километров он превратился просто в говно. Так что не экономьте на натяжителях. Вот это говно китайское за 500 стоит. А какой-нибудь японский натяжитель НТН там 1005-6. Поэтому лучше поставить нормальный. Мы же будем ставить с покемона НТНовский натяжитель в норме. Просто попробуем поменять ролик. Обновить. Хотя он не люфтит ничего. Но на всякий случай. У нас для этого струбцина есть такая вот. Специально. Раньше я это делал руками. Не представляю, как это я делал, но как-то делал. Попробуем сейчас струбцина. Не. Усилие там нужно вообще 30 килограмм. Аккуратно сжимаем, чтобы он не вытек до конца. Надо мягко и нежно. Вот чека, кстати, она идет в комплекте к новым натяжителям. Ее никогда не выбрасывайте, она может вам пригодиться. Если ее нету, сойдет любой твердый какой-то материал. Ну прямо твердый нужен, очень сильно твердый. Так, вроде я зафиксировал. Сейчас ставлю. И все. Все, чека на месте. Все. Единственное, чеку я слишком далеко засунул. Потом будет неудобно. Вот так вот надо. Установлю его. Теперь. Блять. Ключ почему-то не крякает. Видимо, пизда ключу. Ну ладно. Меняем ролик. Так, вот ролик меняем сейчас вот этот. Вот он ролик, GMB.
такой вот хороший, вроде как, ибо уже служил когда-то он для меня. Так, ну что, откручиваем. И открутили. Что мы здесь видим? Небольшой люфт имеется. Не знаю, видно ли это на камере, но чувствуется руками. Кстати, внутри шумят подшипники, заметьте. Есть звук. Не знаю, слышали ли его, но он есть. Так, новый ролик. Тут ничего не шумит. Не, кстати, вот хождение туго, это не всегда-то плохо. Он просто набит смазкой хорошо. Вот и все. Так, устанавливаем его. Мега аккуратно, как всегда, блин. Как же я боюсь каждой рваной раной. Бегу быстрее и живее становлюсь. Так, ну вроде прикрутил я его. Довольно хорошо. Блять, ключ динамометрический, сука, подвел. Перестал щелкать. Пидорас. Теперь приходится все это делать на глаз. Не, все хорошо затянут. Даже стараться больше не хочу. Так, ну что, натяжитель на месте, ролик на месте. Остался еще два ролика. Один зубчатый, а другой обводящий. Что мы делаем дальше? Так, это обводящий новый. Будет устанавливаться взамен старого. Сразу распакую. Новый обводящий. Болт для него. Кто-то болты еще, кстати, меняет, но я не меняю. Так, теперь ставим ремень ГРМ. Новый. Вот он, дейку. Без тех самых нейлоновых швов я их тут не нашел. Тут есть направление нарисовано ремня. И меточки наши. Выставляем его по меткам. Так, смотрим, не ушла ли метка. Метка не ушла. Заходим под натяжитель. Под натяжитель заходим. Потом будешь ставить Все, потом остальное, да. Вот так вот заходим. Да. Оба-на. Тут попали в метку сразу. Там она чуть съехала, потом поправим. Не вопрос. Так, еще многие, блять, могут сталкиваться с тем, что как будто он немножко ушел. Ну ладно, вот мы еще проверим все. Бывает, кто-то сталкивается с тем, что вот этот вот распредвал, точнее штиф распредвала, уходит резко. И в таком случае надо просто чуть донатягивать. Так, он у нас стоит вроде бы нормально. Четко в метку. А метка на зубце. Ну, вроде все. Все, вот теперь все отлично. Вот теперь все отлично. Так, проверяю еще раз. Метка на месте. Метка на месте. Метка на месте. Теперь, значит, закручиваем зубчатый ролик. Сейчас, прежде чем закрутить, надо ремень заправить вот так вот на помпу. Вот так его заправить. Так, ничего не ушло у нас, проверяю. Теперь зубчатый вкручивается сюда. Вот таким образом, осуществляя дополнительный натяг ремня. Сейчас, кстати, сложная операция, на самом деле, для меня лично. Так как поймать вот резьбу мне сложно. Тут, блядь, на ощупь надо действовать. Бинго, наверное. Кадры запечатлены, как ты ебал. Бинго. Наверное, кому-то нужен. Слушай, они застыли. Угу.
Так, ну вроде бы сделал. И последнее, но не по значимости. Еще один ролик обводящий. Тут такая же история, как и с тем, надо натянуть и попасть. Но здесь эта история должна быть чуть проще происходить, потому что он последний, и натяг он делает уже самый маленький. Итак, приступаем. Даже в лужу лягу ради Subaru. Блядь. Ой, мне нужна головка М14. Я, пожалуй, встану уже. Так, ну что, закручиваем. Угу. Так, динамо ключ, который не работает. Вот он. Подзатянуть чутко. Без фанатизма. Фанатизм этот, ну его нахер. Не приветствуется здесь он. Вот. Чувствую в меру. Ну, 4 кола стоит в сервисе такая процедура. Зато надежно, наверное. Но это не точно, да. Резьбу могут уебать тебе также. Потом в вертушку вернут и уедешь с вертышем. Так, ну что, теперь следующее. Машина стоит на нейтрале. Чтобы убедиться, что мы все правильно поставили, нам надо совершить несколько вращений коленвала уже вместе с установленным ремнем. И потом через несколько вращений проверить, чтобы метки стали опять ровно. Причем метки уже будут с ремнем и с распредвалами и с коленвалом отличаться. Нам главное, чтобы метки распредвалов с метками крышки, метками блока вот встали именно в нужные места. Ну, крутим. А бы если вдруг вы неправильно сделали клапана, там навстречу идут, то вы это поймете. Вы просто не сможете крутануть дальше. Но если вы Геракл, блядь, то вы крутанете и погнете все клапана. Но это надо быть хотя бы, блядь, не знаю, хотя бы Халком из Москвы или Бухалком из Воронежа. Run free and dive into the sky. Hear the wind. В своих местах. Это может быть и нормально. Не, сейчас я это делаю финальную стадию, вынимаю чеку, происходит натяжение, и будем крутить. Все отлично. Просто мы сделали пару оборотов, потом сняли чеку, натянулся ГРМ до конца. Сейчас несколько еще кругов прогоним. Тогда уже можно будет судить до конца о правильности установки. Так, ну все, мы сделали уже много оборотов. Метки. Метка правого распредвала на месте. Метка коленвала шестерни на месте. Точнее, зубчатого. Ну, не важно. И метка левого на месте. Так, ну вроде все хорошо. Можно завести даже. И послушать, как он работает. Сейчас заведем. Ну что, братцы-кролики. Сейчас еще раз все ли я закрутил, просто лишний раз. Закрутил, проверил, провернул, чеку убрал. Все четко. Момент X, он же момент Х. Так, ну что, теперь мы ставим опять на пятую передачу, чтобы открутить болт шкифа. Так, ставим обратно кожу. Это есть, значит. Дальше шкив коленвала.
вставляем его на шпонку. Вот здесь шпонка. Вы прекрасно видите, вот там шпонка. А вот выемка под шпонку. Вот и вставляем на нее. Ну, тут сломать что-либо при затягивании коленвала можно не бояться, потому что коленвал из каленой стали, болт тоже. Это не как с роликами, в алюминий вкручиваешь. Тут попроще, можно брутальную свою силу показать. Хоть где-то. Вот, дальше. Ставим обратно ремешок наш любимый. Так, я как делаю? Я обычно руками вот так вот осуществляю так называемый преднатяг. Оба. Отлично. Все, осталось подсоединить. Так, очередной раз, я думал, мне не понадобится, а понадобилось. Берем. Так. Подсоединяем коннекторы вентиляторов и защиту. Going harder. We are more than numbers. Standing in the same. Going louder. Есть контакт. We are all. Вот и все, мы отмучились. Заняло это по времени примерно 2,5 часа. В сервисе эта процедура стоит в районе 4000, в зависимости от региона. Спасибо всем, кто посмотрел. Обязательно ставьте лайки. Пусть Суба живет. Всем пока. Да, не важно, кто там у руля, и не важно, кто там у руля. Да, не важно, кто там у руля, и не важно, кто там у руля.